Моя цікава подорож сторінками не усім відомої історії про велику вітчизняну війну розпочалася з зустрічі з чудовою людиною, колишнім директором музею управління МНС України в Севастополі Миколою Діденко. Він розповів мені багато цікавого про роль пожежників у часи війни, про їх героїські вчинки, показав унікальні фотографії. Надав багато корисної для вивчення інформації і літератури серед великої кількості історичного матеріалу до моїх рук потрапив лист до адміністрації міської пожежної охорони. Датований 2004 роком від дочки пожежника Івана Пахомова, який у далекому 1942 році у Севастополі брав участь у рятуванні панорами і усім відомого полотна художника баталіста Франца Рубо. Я почала його читати, і серце стислося від жалю. Скільки болі і розчарування у її словах? 9 мая город очередной раз готовится торжественно отмечать День Победы. идет усиленная подготовка к празднику. Суетятся, составляют распорядок дня, даже чистят улицы, собирают живых ветеранов. Снова всплывает крылатое выражение «Никто не забыт, ничто не забыто». После праздника формально с удовлетворением ставят птички о проведенных мероприятиях. Ваша организация тоже ежегодно проводит собрание в честь победы. Для кого? Что для вас значит «никто не забыт»? Как вы общаетесь с семьями, вдовами ваших сотрудников, участников обороны Севастополя, которые ушли из жизни сразу после войны в 1947 году? Разве праздник только для живых ветеранов? Это счастье для семьи, у которых остался живой воин. Но каково вдове, потерявшей кормильца и из-за войны потерявшей часть семьи? Осталась одна только, с самой младшей дочерью. Это со мной. Сколько лет в День Победы мы плакали одни, даже поздравительные открыточки от вас не дождались, чтобы успокоить мать, что помнят об отце, что недаром проливал кровь за оставшихся в живых, за родину. Выпал из поля зрения на 56 лет. Ніч 22 червня 1941 року Ніщо не передбачало біди. І раптом у спокійний сон Севастопольців пронизливим криком увірвався тривожний гудок морзаводу. Ворог прилетів з моря: перша бомба, перша кров, перша смерть, перші сльози. І першою на допомогу людям прибула пожежна команда. Це було перше бойове хрещення пожежників Севастополя у цій війні. Под час обороны города, которая длилась 250 дней, службовцы пожарных команд не знали ни сну, ни отпочинку. Я Шергина Пахомова, Людмила Иванна, участник обороны Севастополя, как житель осуждено Севастополя. Я хочу сказать, что 250 дней обороны Севастополя вся наша семья участвовала в этой войне. Мой роди, отец, 250 дней служил пожарной охране города Севастополя. Пожарные команды было четыре. Э, Но пожарная команда номер один – это на Карномарса 20 Пожарная команда номер два – это, была, э, это э, «Корабельная сторона». Пожарная команда номер три – это «Северная сторона» под командой Резниченко. И пожарная команда была «Клави». Також були частічної команди, які на крупних предприяттях Арченікідза, і «Інкермані» – «Гідрострой». На рівні з військовослужбовцями пожежники захищали місто від німецько-фашистських загарбників. Дехто з них взяв до рук бойову зброю, а ті, хто залишилися на своїх постах, діяли і за себе, і за тих товаришів, які пішли на вогневі позиції. Вони працювали у неймовірно важких умовах під розривами ворожих бомб і снарядів втрачали техніку та своїх друзів зі спогадів колишньою завідуючою міск здраввідділенням Лаврентівої. А стервінілий враг збрасував безчисленне множество зажигательних і фугасних бомб. обстреливал артиллерийским огнем. Невзирая ни на какие трудности, пожарные не оставляли ни на минуту свою работу. Не щадя своих сил и жизни, непрерывно работали на ликвидации всех участков пожаров и спасли жизни многих людей. Я считаю, что пожарные – это каждый может называться героем. Потому что если на передовой, когда идет арт-обстрел, вся пехота зарывается в землю и ждет, когда пройдет огонь, то пожарные наоборот, когда в небе кружат немецкие самолеты и дождем сбрасываются бомбы, и от этих бомб возникают пожары стратегически важных объектов, то пожарные не дожидаются окончания бомбежки, они устремляются на объекты. Так они спасали транспорт в декабре месяце на Графской пристани, и в этом же участвовал мой отец, я не буду описывать каждое. Также они спасали редакцию «Маяк Камоны», Також, ну всі стратегічні об'єкти, мільницю на, на Щербака, е, е, хлібозаводи, воєнні об'єкти першим долгом там були пожарні. Не звертаючи увагу на небезпеку, ці мужні люди рятували найцінніше життя людей, стратегічно важливі об'єкти, продовольчі склади та визначні пам'ятки міста. Серед яких була і залишається до сьогодні Севастопольська панорама. На жаль, самих учасників тих жахливих і водночас героїчних подій вже немає серед живих. Нам залишилися тільки історичні матеріали, архіви та спогади нащадків. Зі спогадів, водія першої пожежної частини Вінніченка. 25 п'ятого іюня. загорелось от непрерывного обстрела фашистов здание панорамы. От прямого попадания начался пожар. Горело знаменитое полотно живописца-баталиста Франца Рубо. К панораме начало сбегаться местное население и матросы. 25 июня на здание панорамы были сброшены бомбы и Северный, вот мы как раз находимся у западного фасада здания, чуть правее северный фасад здания, именно северный и западный фасады были сильно, подверглись сильному розрушенню. Купол панорами був також разрушен, Он був деформирован, деформирован. Майже у всіх офіційних джерелах про порятунок панорами згадуються лише матроси та курсанти. Про участь у цій рятувальній операції пожежних команд майже ніде не йдеться. Тільки зовсім нещодавно було виявлено, що у рятуванні музейних експонатів брали участь пожежники, серед яких був і водій Іван Пахомов. Цей мужній чоловік, ризикуючи своїм життям, на своїй полуторці під шквальним вогнем супротивника, вивіз частини художнього полотна на лідер есмінців Ташкент. С поста воздушного наблюдения сообщили капитану Ломану, это был начальник курсов средних командиров береговой обороны, о том, что в Панораме пожар. И матросы, которые здесь, это рота, которая охраняла исторический бульвар, они бросились спасать загоревшееся полотно Панорамы. И сюда прибыли также и курсанты этих курсов и пожарные команды. Ну, а здесь из, пожарников, э, из пожарных команд был и Резниченко, и Пахомов. Пахомов сам на своей машине полуторки увозил эти спасенные фрагменты уже впоследствии в бухту. Когда вот эти части здания были разрушены, то э, взрывом, конечно, картина э, отошла от э, крепления, от стены, и она частично обвалилась. И когда все бросились в это горящее здание, когда языки пламени перебрасывались на картину, задымлено, жарко, в этой нестерпимой жаре, они, конечно, сделали невозможное. Они разрезали, спасали, спасали живописное полотно. Интересно является также вопрос, как и какими, каким способом они разрезали этот холст. На этот счет существуют различные противоречивые мнения. В фондах нашего музея имеются воспоминания, и во всех воспоминаниях каждый пишет по-своему. Но, конечно, был использован пожарный инвентарь. Использовались топоры, багры, ножи, кинжалы, все, что было под рукой. И, очевидно, только один огромный фрагмент, который имеет в длину 12 метров, а высоту более 5 метров, это в районе оборонительной башни Малахова кургана. Его, судя по всем линиям, разреза, его, очевидно, спасали уже обрушившимся на предметном, на подстолье этого предметного плана. Все остальные фрагменты имеют размеры высоту до 2-3 метров. И это, конечно, неудивительно. Почему? Потому что высота холста 14 метров. Одна была стремянка, доставлена была еще одна стремянка. И вот таким образом они спасали их, обливали водой. Ценой этих огромных нечеловеческих усилий было спасено 86 фрагментов. Это отмечалась впоследствии в акции о спасении 86 фрагментов и составила две трети картины остальная часть картины была безвозвратно утрачена 25 июня примерно в 7 часов вечера 715 1840 на на панораме возник пожар мы жили на, на, на Варенской 31, это частника 37 сейчас, и на самой горе. И как мама рассказывает, что видела, как-то не только самолеты летали, но они избрасывали бочки с горючим. Может быть, даже и вот эти бочки с горючим послужили то, что был такой, возник такой большой пожар. Взрывной волной снесло кровлю, куполообразную кровлю, а только металлическая основа торчала. Когда только возник пожар, сразу же дано было сообщение пожарную команду, и они в считанные минуты, так как Карла Марса находилась 5 минут от исторического бульвара, наши пожарные оказались на историческом бульваре. Там же были курсанты берегового училища, так как находились на историческом бульваре, базировались, и сбежались гражданские. Но, как говорится, у гражданских была только одна стремяночка, а всю ответственность за спасение полотна Рубо легло на пожарных, на специалистов. По э, цепочке люди выносили это полотна из горящего здания. Горящего здания уже нельзя было потушить. Да и вообще весь город горел, поэтому главное было спасти полотно, а не здание. Вся ответственность за спасение полотна легла на моего отца, шофера полуторки Пахомова Ивана Ивановича работника пожарной команды номер один. И он под э, обстрелом, когда уже на северной стороне, уже на береговой линии были установлены немецкие э, зенитки, пушки, и про эта часть э, пути была обстрелена и днем вообще невозможно появиться и ночью, как писал Соболев, корреспондент Соболев, что дорога от карантинной бухты до, до Казачьей, это была дорога жизни. Но последние дни, я могу сказать, что дорога была не только жизнью, но и дорога смерти. И вот отец мой сделал несколько рейсов, и на своей полуторке под оглушительным огнем он все-таки смог доставить полотно художника Рубо в камыш, камышовую бухту, не, невредимую. При этом, конечно, он был э, контужен, и э, с, ее э, погрузил на лидер Ташкент. Іван Пахомов брав участь в обороні Севастополя, звільняв Румунію, Болгарію, Угорщину, Югославію, Чехословаччину, воював на другому і третьому українських фронтах в боях на озері Балатон. За заслуги перед вітчизною був нагороджений орденом слави третього ступеня медалями за відвагу за звільнення Белграда та Будапешта. Сталінською грамотою за Яскокишеневську операцію, відзнаками гвардійська та відмінний водій, був двічі поранений та мав дві контузії. Закінчив війну у званні гвардії старшого сержанта. Помер Іван Пахомов у 1947 році. Минуло 69 років з того часу, як 21 червня 1942 року пожежні команди разом з матросами, курсантами військового училища та мешканцями Севастополя рятували панораму. Досі залишається питання: чому ж найцінніше полотно не було вивезено на самому початку війни? Відповідей багато і усі різні. 7 ноября директивой ставки Верховного Главнокомандующего было дано указание эвакуировать из Севастополя все ценное. А панорама – это самое ценное. полотно художника-баталиста Рубо неповторимо. Есть несколько панорам вообще в мире, но наша считается одной из лучших. И вот восстал вопрос – чтобы полотно транспортировать на Кавказ. Но директор панорамы Пыркова и директор художественной галереи Крышицкий, они почему-то считали, что полотно нельзя транспортировать. Тогда обратились к специалистам симферопольских, и симферопольские дали оценку, что нужно эвакуировать. Есть такое специальное, на что наматывать рулон, и все же заключение последнее, точку поставил Маргунов. Он сказал, чтобы полотно не трогать. И вот кольцо вражеского вражеское э, вражеское кольцо все сужалось, а панораме ничего не предпринималось. Как же, чем дальше, тем было тяжелее вывести его, зная, что война начнется, когда-то еще накануне решался вопрос о том, что делать со всемирно известной панорамой. Возможно ли э, холст транспортировать и здесь была не одна комиссия, которая пришла к выводу, что к этому времени холст, она экспонировалась уже 30, 37 лет с 1905 года, он пришел, конечно, уже не то чтобы в негодность, но он стал уже просто ветхим. И снимать его было нецелесообразно. Дуже много пожежников загинуло во время обороны Севастополя. Однак Севастопольці свято зберігають пам'ять про тих, чиєю кров'ю полито кожен камінець на сапунгорі, то бився на смерть на мисі Херсонес, козачій бухті, хто під шквальним вогнем супротивника перев'язував поранених, гасив пожежі. Не випадково на меморіалі захисникам міста 1941-1942 років на площі Нахімова у списках учасників оборони Севастополя золотими літерами викарбувана і пожежна охорона міста не забули про подвиг своїх колег і службовці управління МНС України у місті Севастополі. Доклавши чимало зусиль, провівши велику пошукову історичну роботу, вони у 1997 році створили під керівництвом сьогодні вже колишнього директора закладу Миколи Діденка музей пожежно-рятувальної служби. Сама выставка неотъемлема от истории, понимаете? Выставка была, где-то, а память на всю жизнь остается. Вот, вот почему я уделил внимание, больше, чем на других технических выставках, именно исторической истории пожарной охраны города Севастополя. Начиная от дня ее образования и заканчивая сегодняшним днем. Так вот я решил, так и сделал. Было трудно, но сделал. Я не говорю о тех трудностях, которые я преодолевал. Вот, но мне не впервые, не впервые преодолевать эти трудности. Я рылся в архивах ходил по домам, ездил по городам, по Симферополю, тогда мы подчинялись Симферополю до 92 -го года, кое-что там подчеркнул. собрал два человека, два-три человека, которые ну, более-менее э, соображали в оформительском деле, и что, и начал делать. Под моим чутким руководством вот мы создали. Великая вітчизняна война для пожежников Севастополя была важким випробуванням на мощность. У виставкових залах сучасної панорами і досі зберігаються документи, фотографії та інші свідчення подій 1941-1942 років. Ми також повинні пам'ятати подвиг цих людей, які під час оборони Севастополя та рятування цінного художнього полотна Франца Робо проявили мужність та відвагу. Багато з них героїчно загинули під час виконання службових завдань. Їх імена навічно викарбувані на братських могилах та меморіальних плитах. В руках все ще тримаю лист Людмили Пахомової ширкіної до адміністрації міської пожежної охорони. Життя її батька, її сім'ї, написане на пожовклих сторінках із зошита, прийшло перед моїми очами, немов фільм про війну з усіма її жахами. Сколько всего пережили люди за те страшные пять років, что навічно осталось у памяти миллионов. Однако моим воли, погляд падает на последние рядки листа. Пахомова, Клавдия Афанасьевна, моя мама, 1908 года рождения так и умерла в 1986 году, не дождавшись от вас внимания. Она несколько раз заходила в депо. В 2000 году и я приходила к вам, оказалось не вовремя начиналось собрание, посвященное Дню Победы. Я посторонний человек, не пригласили, взяли данные для музея. Я могу выразить благодарность только подполковнику Скоробогатову, бывшему начальнику отряда по охране Севастополя, который принял участие в наших нуждах. Никто не забудет и ничего не забудет. С часу написания этого листа минуло уже 7 лет. Начебто й небагато, однак для сім'ї Пахомових це досить велика частина життя Життя без визнання. Тому не зволікаймо, не будьмо байдужими, пам'ятаймо своїх героїв.